Торт манго и шоколад. Перед просмотром рекомендую подписаться на канал и включить уведомления, чтобы первыми получать сообщения о новых видео. Дно разъемной формы диаметром 20 см выстелить бумагой для выпечки с антипригарным слоем. Ссылку на инструкцию по перерасчету ингредиентов на другой размер формы оставлю в описании. Просеянную муку соединить с какао-порошком, предварительно его просеяв. Добавить молотый миндаль или миндальную муку и перемешать. Яйца комнатной температуры соединить с ванильным сахаром, щепоткой соли и обычным сахаром. Перемешать. Увеличить скорость миксера до максимума и взбивать, пока на поверхности массы не будет оставаться устойчивый след, не исчезающий 10-15 секунд. В 2 приема добавить мучную смесь, аккуратно перемешать лопаткой. Для светлого коржа замените какао-порошок таким же количеством муки. Вместо миндаля можно использовать молотый фундук или грецкие орехи. Вылить тесто в форму и распределить. Выпекать в разогретой до 160 градусов духовке на среднем уровне без конвекции 25-30 минут. Готовность проверить надавливанием на центр и края. Под пальцами должна быть одинаковая и упругая консистенция. Извлечь бисквит из формы и полностью остудить. Вырезать заготовку 18 см в диаметре. Больше рецептов муссовых тортов можно найти по ссылке в описании. Установить бисквит на подложку с ровной поверхностью. Растопленный шоколад соединить с растительным маслом без вкуса и запаха. Перемешать. Шоколад подойдет любой. Добавить хрустящие рисовые шарики или кусочки вафель, обжаренные орехи, перемешать и тонким слоем распределить на бисквитный корж. Отправить в морозилку до полного застывания слоя. Манго очистить. Выбирайте спелые и ароматные плоды. Вместо манго можно использовать абрикосы, персики или груши. Часть нарезать небольшими кубиками, а остальное кусочками произвольной формы. Холодную кипяченую воду соединить с желатином, перемешать и оставить для набухания. Большую часть манго измельчить блендером. Протереть через сито, чтобы избавиться от волокнистых частей плода. Часть пюре соединить с нарезанным манго. Добавить сахар, перемешать и поставить на огонь. Довести до кипения и варить, размешивая 2 минуты. В горячей массе растворить набухший желатин и полностью остудить. Кольцо затянуть пищевой пленкой и установить на ровную поверхность. Распределить начинку и отправить в морозилку до полного замерзания. Оставшееся манговое пюре соединить с сахаром, поставить на огонь и проварить с момента закипания, постоянно размешивая 1 минуту. Вылить горячую массу на измельченный шоколад. Можно использовать любой. Перемешать до полного растворения и полностью остудить.
Для ускорения процесса в емкости с холодной водой. Охлажденные жирные сливки взбить до устойчивого состояния. Соединить с мангово-шоколадной массой и еще раз взбить. Переложить крем в кондитерский мешок. Отрезать часть, чтобы получилось отверстие диаметром 1 см. Отсадить крем на застывший шоколадный слой. Подровнять края и отправить в морозилку до полного замерзания. Важно! Убедитесь, что начинка и крем заморозились, и только тогда приступайте к приготовлению мусса. Желатин соединить с холодной кипяченой водой и оставить для набухания. Желтки соединить с несколькими ложками молока. Размешать венчиком до однородности и добавить ванильный сахар. Все тщательно перемешать. Оставшееся молоко и сахар смешать в кастрюле и довести до кипения. Сахар можно увеличить по вкусу. Залить желтки половиной горячего молока, постоянно размешивая, вернуть в кастрюлю и поставить на медленный огонь. Довести до загустения, непрерывно размешивая. Температура не должна превысить 82 градуса, иначе все свернется. Готовность определить при помощи ложки. На ней должен остаться четкий след без затекания крема. Горячую массу вылить на нарубленный шоколад через сито, чтобы убрать комочки. Шоколад подойдет любой, черный, молочный или белый. Добавить набухший желатин и перемешать до полного растворения. Пробить все блендером до однородности. Заварную основу остудить в миске с холодной водой, периодически перемешивая. Охлажденные жирные сливки взбить, постепенно увеличивая скорость миксера. На поверхности должен появиться легкий рельеф, не перевзбейте. Заварную основу перемешать до однородности миксером. Несколько приемов ввести взбитые сливки и перемешать. Перелить мусс в кондитерский мешок. На блюдо установить бисквитную основу с кремом. Вокруг установить кольцо диаметром больше, чем основа, на 1-2 см. Распределить 2/3 мусса, тщательно заполняя пустоты. В центр положить начинку и слегка ее вдавить. Распределить оставшийся мусс. Отправить торт в холодильник на 8-10 часов. Освободить от кольца и пленки.
На центр выложить кусочки манго, предварительно окуная их в желатиновый раствор, чтобы они не заветривались и декор держал форму. Декор может быть другим по вашему вкусу. Торт можно покрыть зеркальной глазурью или велюром. На бумаге с антипригарным слоем нарисовать 2 полоски шириной с высоту торта. Перевернуть бумагу, чтобы карандаш не попал на декор. Темперированным шоколадом сделать декоративные элементы. Ссылки на способы темперирования шоколада оставлю в описании под видео. Пока шоколад не застыл, посыпать каждый элемент какао-порошком при помощи ситечка. Отправить в холодильник до полного застывания элементов. Прикрепить каждый на боковую поверхность при помощи растопленного шоколада. Разрезать торт ножом, согретым в горячей воде. В этом торте идеально сочетается ароматная начинка и крем из манго с шоколадным муссом, кремом и бисквитом, а также нежная консистенция крема и мусса с хрустящим шоколадно-ореховым слоем. Делитесь этим видео с друзьями, готовьте с удовольствием.